Небольшое видео, если у вас не заводится машина. Ставим замок, ключ, проворачиваем и тишина. Ну, как пишут на всяких форумах, если с одного ключа не заводится, берите второй ключ. У меня есть второй ключ. Но тоже не заводится. Ладно, берем еще. Есть еще один ключ. Тоже не заводится. Есть еще один ключ. Тоже не заводится. Думал, может, слетела синхронизация. Сделал синхронизацию АВС с мозгами, ничего не изменилось. Значит, что делаем? Берем сканер бобер, сканируем, показывает ошибку, что не узнает ключ. Не стал заморачиваться, не знаю, что там может в этом АВС случиться. Вот такой АВСик, номер. Покупаем другой бэушный, стягиваем с этого оригинального дам, затягиваем в другой. И надо привязывать симочку. Симочки есть двух видов. Так, такая без маркировки. Дешевый автомаркет. И с маркировкой, но она дорогая. Берем эту дешевую. Но тут есть нюансик. Вот ставят эту дешевую, туда ставят. Пробуют кодировать, и он не опознает этот чип. Ну, не надо расстраиваться. У меня первый день не получилось, я долго думал, но нашел одно видео на английском. Надо вот так с краешка ставить. С краешка, не получилось, с краешка, вот, с краешка наверх. С краешка наверх на один угол. Считываем, записываем, узнает, и обратно тогда надо записать в АВС блок. И все, машина заведется. Другие варианты там, что антенна или сам ключ виноват, или контактная группа, или АВС-блоки реле. Я там откидываю. Контактную группу я менял. Антенна у меня хорошая. Так, ну если очень хочется, нужно вот такой 30 ампер предохранитель. Снять штекер с АВС, вот два толстых провода туда, этот 30 амперов, перемычку бросить и завести. Ну, не заведется, просто ключ ставить зажигание, провернуть. Стартер будет крутить, но машина не заведется. Значит, поймете, что в электронике проблема. Но самый лучший вариант, что разные сканеры по-разному сканируют. Но с сканером китайским бобер очень хорошо можно понять, в чем проблема. Вот, покажу, как обмен данных между ключом и АВС происходит. Первый ключ вставлен. Идем дальше. Первая позиция. Дальше. Дальше. Что было у меня? Какая ошибка? Что у меня показывает? Дальше. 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 Что я заметил? Что у меня рандом код не меняется. Цифры не перескакивают. Они такие же такие остаются. Так и понял, что у меня проблема в АВС. Ну, такое маленькое видео получилось.